Всех приветствую! Сегодня у нас расклад, что ждет в личной жизни, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. И у нас будет 10 позиций. Если тянет на несколько позиций, загадывайте несколько. Первая позиция, вторая, третья, четвертая, пятая, камеру чуть-чуть опустить, шестая, седьмая, восьмая, девятая и 10-я позиция. Так, камеру подвину. Загадывайте свою позицию. Что ждет в личной жизни? Что стучит, что клинит, что он на пороге стоит. И первая позиция. Что стучит, что клинит, что на пороге стоит. В общем, идет к вам какой-то мужчина, возможно, моложе вас, или просто молодой. Вы молодая, он молодой. Мужчина, с которым вы не будете скучать. Это может быть как по работе, так и в личных отношениях. Здесь с мужчиной будут испанские страсти, у кого-то итальянский, мексиканский. В общем, мужчина вам не даст скучать, причем он будет делать какие-то, возможно, в чем-то неуклюжие поступки в отношении вас. Он может вас активно добиваться, несмотря на ваше сопротивление. Но тут вам вообще будет жарко с этим мужчиной, потому что он тут, очень активный будет, и это будет по дьяволу. Вполне может быть, что вас тоже увлечет вот эта любовная связь, вот этот партнер, он вас увлечет. Потом напишите, как у вас проигрывается. Давайте посмотрим, что со второй позиции. Что ждет в личной жизни, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Здесь у вас будет активно проявляться мужчина, который какое-то долгое время мог затихариться, не подавать вида, не выходить на связь, мог вас игнорить, заблокировать в соцсетях, например. Здесь выйдет на связь вот этот мужчина, причем стремительно. Так, что? Он выйдет на связь с какими-то предложениями. Но, может быть, это не совсем то, что вы хотите будет, но он выплеснет на вас свой кубок любви, выговорится. Скорее всего, мужчина тут вам выговорится. И действия его будут еще вдобавок к тому и неоднозначные. Послал и тут же приголубил. Вот что-то такое может быть.
и нагрубил, и сказал, что жить без тебя не могу, или в любви признался, но при этом как-то вас там обозвал. Ну вот такие у него будут действия, что да я тебя и там какое-нибудь нехорошее слово люблю скажет. Ну, то есть может и обозвать, и при этом в любви признаться, и наоборот говорить, что любит, а интонация будет злобная, например. Люблю я тебя, дура, пойми. Ну, что-нибудь такое может быть. Потом напишите, как у вас отыгрывается. Следующая позиция. Что ждет в личной жизни, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Ну, вот здесь к вам будет прорываться активно какой-то мужчина, но в отличие от второй позиции, по третьей позиции здесь мужчина придет с каким-то реальным предложением. Здесь он будет пробивать вашу оборону. Если вы, вот если по второй вы были, если по второй женщина была заблокирована, то вот здесь по третьей позиции наоборот, женщина закрылась, не видеть, не слышать тебя не хочу, могли бы такое ему сказать. И здесь он будет активно прорываться через вашу оборону, при этом он будет предлагать конкретные какие-то предложения, например, съехаться вместе, начать встречаться, то есть должно быть что-то весомое. Здесь будут предложения, если вы уже вместе с человеком, а здесь могут быть предложения о покупке чего-либо. То есть здесь что-то по финансам он может предлагать, договариваться с вами о том, что хочет что-то купить, приобрести или вложить в финансы, или какое-то дело, может быть даже деловое партнерство, помимо того, что личная жизнь, то есть супруг, например, если это супруг, то может он предложить вам открыть собственный бизнес, собственное дело семейное. Вот здесь это может проигрываться. То есть он здесь будет пытаться достучаться до вас, реально стучит, гремит, будет пытаться до вас достучаться, что это важно, это жизненно необходимо для вас обоих. Вот в таком контексте его порывы будут. Он здесь вам будет доказывать, почему это надо, почему надо сделать именно так. Но здесь больше касается финансового вопроса или конкретно какие-то вот съехаться вместе, пожениться или что-то вроде этого. Ну или даже ребенка родить. Тоже возможно. Так, пишите потом, как у вас отыгрывается. И смотрим четвертую позицию. Что ждет в личной жизни, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Здесь вполне может быть какой-то бракоразводный процесс, либо здесь, если касается любовных отношений, ну, в смысле, любовницы в отношениях, когда есть, здесь может вклиниваться другой человек, другая женщина в отношения и переманивать мужчину. Вот.
Может вклиниваться не обязательно любовница, это может быть чья-то мама, старшая сестра, какая-нибудь старшая родственница, начальница. В общем, кто-то, какая-то статусная женщина, значимая женщина, женщина, которая добилась определенного успеха в жизни, ну, возможно, семейного статуса добилась, она будет вклиниваться в ваши отношения с мужчиной. Вот, то есть какая-то третий человек в отношениях будет вклиниваться, и это будет женщина, если расклад смотрит женщина. То есть здесь кто-то попытается разбить вашу пару. Ну, там мама может мужчине советовать: да брось ты ее, зачем она тебе такая нужна, давно бы уж развелся. Ну, мамы всякие есть, есть наоборот хорошие. Тут кому как повезет. Ну, вот в данном вопросе кто-то будет пытаться вклиниться. Пишите, как у вас отыгрывается, и смотрим пятую позицию. Что ждет в личной жизни, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Здесь у вас какая-то мечта была, что-то вы хотели, либо она была поставлена, мечта, задача на долгий план, что это не сейчас должно случиться. Ну, в общем, была какая-то задача, цель, мечта, к которой вы шли, но неожиданно вмешиваются какие-то события, от вас не зависящие, которые приводят к быстрой трансформации. То есть то, что отодвигалось далеко, оно вам надо будет в экстренном порядке перестраиваться. Возможно, сама мечта, само то видение, которое у вас было, вот что вы хотите достигнуть, там, например, выйти замуж за кого? За какого-нибудь олигарха у вас была мечта, а здесь подворачивается реальный мужчина, но это будет не олигарх, как вы планировали, а что-то другое. В общем, здесь смотрите по своей ситуации, то есть эта мечта, которая у вас была, она будет осуществляться немного не так, как вы запланировали. И сроки, то, что вы отодвигали, что это когда-нибудь случится, это случится вот прямо в ближайшее время, чувства нахлынут. Или если там развод или еще что-то, то здесь происходит это в экстренном порядке. Если там планировали развод, то есть происходят события, которые от вас не зависят и от вас требуют быстрого решения этого вопроса. Сроки пододвигаются и немного не так решается, как вы планировали. Потом напишите, как у вас отыгралось, насколько с вами срезонировало. И смотрим следующую, шестую позицию. Что ждет в личной жизни, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит.
Здесь будет какое-то разочарование в личной жизни и переосмысление вообще устоявшегося быта, устоявшейся жизни и ностальгия по чему-то ушедшему, прошлому. Это может быть, может касаться отношений с партнером, что раньше было лучше, а сейчас вот все скатилось в какую-то бытовуху, в решение бытовых вопросов. Вроде бы жизнь налажена, но чувствуется какое-то разочарование, что в отношениях ушла романтика. Если это не с этим партнером, то может выходить, что если, например, тут еще может быть, что будете думать о другом партнере. Например, сейчас есть муж, с ним все замечательно, быт налажен, вроде бы все хорошо, но сердце тоскует по человеку из прошлого, к примеру. Вот такое может быть. Поэтому пишите, как у вас отыгрывается, насколько с вами резонирует. Здесь ностальгия по прошлому. Это может быть прошлое с этим человеком, с которым сейчас вместе, или это может быть прошлое с тем человеком, который с вами не вместе. Вроде бы жизнь у вас налажена, все замечательно, но нету какого-то счастья. Вот так. Пишите, как у вас проигралось. И смотрим следующую. Что ждет в личной жизни? Что стучит, что гремит, что на пороге стоит? Что стучит, что гремит, что на пороге стоит? Затягивается решение какого-то вопроса в вашей личной жизни. Здесь какой-то вопрос должен был решиться в вашу пользу. Вы отстранились, и почему-то не происходят нужные трансформации, которые должны были произойти. Вот этот весь процесс затягивается. Это может быть бракоразводный процесс. Бракоразводный процесс затянется. Здесь будут решаться вопросы дележки имущества. Взаимные претензии могут быть. В общем, если это касается бракоразводного процесса, то сам процесс очень затянется, и вам придется достаточно долго терпеть разрешение вот этого. Надо будет улаживать финансовые вопросы, договориться будет проблематично. Ну, давайте совет вам посмотрим, что вам советуют карты. Вот карты вам советуют не перенапрягаться. Ну, то, что у вас вот этот процесс будет затянут, он из-за того, что вы сильно ожидаете, сильно сосредоточены вот на этом моменте, а вам предлагают расслабиться и отпустить ситуацию,
чтобы, ну, получается, высшие силы смогли нормально разрулить эту ситуацию, чтобы вы не вмешивались своим ожиданием, или, как сказал бы Зеланд, я не могу сформулировать, слишком высокая значимость вопроса, вам надо занизить значимость вот этого вопроса для вас, то есть отнестись по-легкому. Да. Важность, занизить важность вопроса, и тогда высшие силы вам помогут разрешить этот вопрос. Это может быть не только бракоразводный, но там, может быть, с кем-то поругались и ждете, когда человек извинится, а он не извиняется только потому, что вы слишком сосредоточились на этом вопросе. У вас повышенная важность этого вопроса, ее просто надо занизить, просто отпустив ситуацию. Напишите, как у вас проигрывается эта ситуация. И у нас 8-я позиция. Что ждет в личной жизни? Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Ну, здесь явно будет налаживание какого-то взаимодействия с человеком, с которым раньше, возможно, вы сильно ругались, он мог вас оскорблять, мог какие-то колкости говорить, и человек этот, с которым вы сейчас на данный момент общаться не хотите, но произойдут такие изменения, что он придет убитый горем, покладистый. Ну, то есть придет, признав собственную вину, что он что-то неправильно сделал, что он нагрубил, и вы зароете топор войны, отпразднуете вполне, может быть, если вот кто сейчас смотрит, Новый год близится, вполне возможно, что за новогодним столом вы помиритесь. Вот так. Ну, хорошая позиция. И следующая позиция. Это у нас 9-я. Что ждет в личной жизни? Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Здесь идет какой-то человек по дурачку, какой-то бесстрашный человек, которому все по легкости и нарушает все мыслимые и немыслимые законы. То есть, ну, здесь может быть нарушитель в прямом смысле, и он такой, что, ну, фантазер, не фантазер, как? Вижу цель, не вижу препятствий, но даже не так, как его характеризовать. Ну, этот человек, вы на него смотрите с опаской, что он там себе напридумывает, нафантазирует. Вы боитесь этого человека, как обезьяну с гранатой. Непонятно, когда кинет эту гранату, выдернет чеку, не выдернет. То есть у вас полнейшая настороженность, ждете от него какого-то подвоха, какого-то неверного шага. А вот этот человек, он вообще
ну, не чует, что... Ну, он вам лично ничего плохого не желает, но просто он не считается ни с вами, ни с кем бы то ни было еще. Он идет такой по дурачку, по легкости, что захотел, то и сделал. Ну, он считает, что никто ему запретить не может. Вот, что он себе решит, куда решит пойти, никто ему не запрещает. Не может запретить, это он так считает, что никакой закон ему не писан. А вы боитесь его каких-то необдуманных действий. У вас от страха все тело сжимается, когда вы смотрите на этого человека. Это может быть вот вообще касаться ребенка. То есть это ваш ребенок, и, возможно, подросткового периода, когда вызывающее поведение, и вот вы боитесь, что он сделает что-нибудь нехорошее. Вот так. То есть здесь, что в личной жизни, это вы будете наблюдать за человеком, который нарушает все законы и правила, потому что, как говорится, дуракам закон не писан, и вы здесь больше выступаете на стороне правопорядка, но вы сильно не высвечиваете, но у вас получается рука на пульсе, то есть вы в случае чего готовы будете тут как-то нивелировать ту сложную ситуацию, которую может создать этот человек. Это может быть ваш ребенок, а может быть вообще какой-нибудь человек, который, например, за вами ухаживает, а вы, ну, как-то с опаской относитесь к его ухаживаниям, к его проявлениям. Вот так. Пишите, как у вас отыгрывается, насколько с вами резонирует. И смотрим следующую позицию, 10-я. Что ждет в личной жизни, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Опять карты упали. Так. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Здесь будет какое-то быстрое решение вопроса, и, возможно, будет задействовано много человек в каком-то вопросе. Здесь ущемлялись ваши права, вы ничего не могли сделать, или кто-то вам делал больно, что-то, была какая-то несправедливость, и вы проясните этот вопрос. Возможно, это будет, если не публичное какое-то общение, то это может быть очень много разговоров, переписок насчет этого вопроса с конкретным обидчиком. То есть, если это не с большим числом людей будет связано, то есть, например, на собрании семьи решили, постановили, что вот так делать нельзя, например. Ну, это, например, не семейное собрание было, а выясняли отношения с каким-то конкретным человеком, то здесь просто с этим человеком будет очень много либо переписки, либо звонков, либо прямых разговоров, когда вы с человеком выясняете отношения и проясняете ситуацию между вами, что конкретно вас задело, что конкретно вам сделало больно в тех вопросах, где вы
почувствовали себя уязвленной. Здесь будет прояснение ситуации, то есть вы выскажете этому человеку, и самое меньшее это выскажите. Если смотреть в большее, то здесь вопрос решится в вашу пользу. Вы покажете, вы объясните, почему так нельзя делать с вами, почему это, это недопустимо. То есть до человека дойдет. Если это несколько людей, например, в семье совещались по какому-то вопросу, где вас ущемляли, обижали как-то, то есть могли требовать что-то, что как бы не имеет права требовать. Здесь вы проясните эту ситуацию. Либо один человек с вас что-то требовал, вы на общем семейном совете выскажете презрение, то есть каждый из родственников выскажет свою точку зрения, почему так нельзя делать. Это, к примеру. Вот так ситуация проигрывается. И пишите, как у вас отыгрывается, насколько с вами резонирует.